Сегодня прекрасный вечер. Я сейчас займусь подготовкой к отопительному сезону в походах. А именно опробирую свою новую печку. В общем, буду сегодня развлекаться вечером и ночью. Здесь я остановлюсь, разобью лагерь. Вот печка упакована в армейский вещмешок, так как в комплекте с ней не поставляется никакой сумки, никакого чехла. Вот. Так. Вот это я уже тут сделал из пенопласта такую защиту, потому что здесь находится стекло, чтобы его не повредить, не разбить. Вот такую вещь пришлось сделать. Так, ну и здесь тоже вставлен пенопласт, чтобы опять же не разбить стекло железяками, которые находятся в печке. Печка весит 6,5 килограмма в полном комплекте. То есть печка и набор труб. Плюс вот этот вот поворотная труба под углом 45 градусов. Это все 6,5 килограмм. Вместе с упаковкой, с вещмешком. Вот такая вот печечка. Вот так она выглядит, эта печка. Я ее установил. В комплекте идет кочерга. Такие вот откидывающиеся, как их назвать, не знаю, короче. Здесь имеется решеточка, колосники, в общем. Колосник. Здесь получается вот поддувало. И то есть пространство получается между дровами для доступа воздуха, в общем. Вот так. Съемная комфорка. Так. Здесь вот есть шибер. Для того, чтобы когда печка прогорит, ее закрывать, чтобы теплый воздух через трубу не улетал. Так, ну и так вот я собрал трубу, не использовал одно звено для трубы, достаточно этого, думаю. И вот такой искрогаситель. Здесь такие штуки для, наверное, для крепления трубы. Растяжку делать, чтобы ее ветром не болтало. Так, буду я топить сегодня брикетами. Прессованные опилки. Если выбросить кочергу,
можно сэкономить грамм 100. Так, это печка Wienerwelle, самая маленькая в их линейке. Там множество имеется печек разного размера. Это самая компактная. Брал я ее как раз для одиночных походов. Хотя ее можно брать с собой, и когда идешь 2-3 человека. Без проблем, думаю, будет обогреть. И более объемные помещения, палатки. Что-то чахло, горит, тяги нету. Сейчас вот-вот потухнет все. Ну-ка, дым-то хоть идет из трубы. Да, потихоньку. Потихоньку идет. Да, что-то слабенько горит. Что сделать-то? Снизу положить. Так. Так, время без 10:06. Солнце село. А я сейчас поставлю чайник. Закипячу чайник, посмотрю, сколько времени займет, чтобы вскипятить литр воды. Так. Вот такой чайничек. Пока кипятится чайник, надо полюбоваться закатом. Очень красиво. Так, вода закипела в чайнике. Прошло 15 минут. Вот, копченое пятно образовалось вот здесь, вот на стекле. А еще вот эти вот поручни, они можно использовать их. Я повесил сейчас носки сушиться. Плюсик ставим жирный за такое дополнение к печке. Так, брикеты почти перестали гореть. Открытого огня нету. Вот они во что превратились. Такие вот угольки. Причем сохранили форму, все. Да, шкин-кот. Вот для этого я подстилаю вот этот вот армейский мешок в виде коврика у меня. Так. Раз и два. Ну что ты попробуй положить. Вот зараза. Не могу засунуть. Так. Так. Сейчас попробую.
сейчас посмотрим, сколько это будет все дело гореть. Так, сейчас время без 5-7. Так, поддувало я оставлю закрытым, потому что даже при закрытом поддувало дрова не гаснут, они горят. То есть получается хватает тяги через щели, которые здесь, конечно же, есть. В общем, огонь горит при полностью закрытом поддувале. Ну-ка, если открыть. Так, сейчас здесь горячо стало. Прям так прикоснуться невозможно. Это очень плохо. Вот, но я это как бы предвидел. И сейчас сделаю одну вещь. Так. Но, к сожалению, носки не будут сохнуть теперь. Вот. Такой вот экранчик из фольги. Я думаю, он будет хорошо защищать. Сейчас посмотрим. Вот, лежу такой и смотрю, как огонь в печке горит через это окошечко. Классно так, прям вообще прикольно. Очень нравится мне, здорово. Вот так это выглядит снаружи. Так, а что у нас тут? Экран. Экран отлично работает, здесь холодно стало даже под печкой. Да, еще можно же вот эту заслонку на трубе. Как она будет работать? Так, прошло где-то 40 минут, и интенсивность горения снизилась до минимума. То есть сейчас нету огня, сейчас только остались угли. Но углей там много. Я думаю, что этих углей хватит на очень надолго. Короче, от этих топливных брикетов образуются классные угли. Они такие мощные, долгоиграющие. То есть у них запас, так скажем, прочности и жара, соответственно, очень высок. Печка раскалена до красна. Вот сбоку прям вот стенка у печки красная. Так, прошло 2 часа после того, как я заложил 2 брикета. Они все еще в таком состоянии, не развалились, в виде уголька такого цельного и красный еще. Сейчас проверим, насколько печка жаркая. Вот показатель того, в каком состоянии печка. Вода кипит. Так, время 10 часов. Прошло 3 часа с момента, когда я делал закладку брикетов. Сейчас сделаю очередную закладку. Угли пока там еще есть.
Но они уже почти прогорели. Блин, прочные. Итак, пару штучек я положу. Пару штучек. Что я сделал? Я почистил окошечко простой деревянной щепочкой. Мне надо сейчас, пожалуй, отметить свою покупку, обмыть ее. Я сейчас вот эту баночку открою. Дабл ипа. Индекс горечи 95. Вот это мне луна светит. Прям вентиляционное окошечко палатки. В общем, получилось так, что в 11 часов вечера, ночи, у меня оставалось 3 брикета. И вот я эти 3 брикета растянул на всю ночь. Последнюю закладку я делал 20 минут 5 утра. Последний брикет положил. А сейчас 20 минут 8. И вот что осталось. Сейчас наколол немного щепочек и вскипятил воду в чайнике. В принципе, достаточно было там нескольких щепочек, чтобы закипятить воду. Так, сейчас буду упаковывать печку. Это занятие еще то. Удобно ее выносить из палатки. Решетка достается. Вот так. Достаточно легко все вытряхивается оттуда. Так как нет вот здесь бортика, вот. Ну еще вот кочергой можно. Ну и остается решить задачку, это упаковать все звенья трубы вот сюда. Эту задачку. Есть. Так, кочерга. Защита. Вот что так.
Осталось вот это поворотное колено. К сожалению, его надо таскать отдельно. Все. Вот это важная вещь. Фольга. Защитный экран. Ну что, испытания закончены. Правда, не в полном объеме. Я топил только брикетами, но с брикетами эта печка работает отлично. Стеклышко порадовало, конечно. Получается такой настоящий камин. Миниатюрный. Вот. Ну, а из недостатков для меня лично это, конечно же, тяжелый вес